Форум «Чувашия туристическая» стартует 25 ноября и продлится неделю. Стратегические сессии объединят членов правительства, ведущих экспертов и предпринимательское сообщество. На повестке от посещения баз отдыха до экскурсий на предприятия. Как регион становится еще интереснее для гостей, расскажет Дмитрий Ковалев. Здесь все собирается в одно целое. И получается наш чувашский богатырь по имени Четра. Все больше предприятий республики стремятся открыть свои двери для гостей. У заводов кадровый интерес, для учебных заведений профориентация. Экскурсии для школьников часто проводят и по цехам промтрактора. Только в этом году предприятие «Промтрактор» посетили более 1500 человек. Завод участвует и во всероссийской акции «Неделя без турникетов». В этот раз двери открыты в рамках образовательного проекта «Открой свою столицу». Почему у бульдозеров фиолетово-желтые цвета? Сколько весят машины? По какому графику работает завод? У ребят немало вопросов, оно и понятно. Когда еще удастся побывать на сборочном конвейере и увидеть, на что способна многотонная техника? Мне больше всего понравилось ходить по заводу, смотреть, как рабочие там выполняют свою работу. Я увидела крутое шоу, как сейчас трактор, который стоит сзади меня, можно сказать, дрифтовал. Мне особенно запомнилось, как нам водитель показывал, как он делал разные трюки на бульдозере и сборка кабин. Мне запомнились бульдозеры тем, что они большие, грузоподъемные. У промышленного туризма в республике большие перспективы, отмечают в региональном союзе машиностроителей. Традиционной стала акция «Неделя без турникетов». Это комплекс мероприятий, направленный на пропаганду инженерных специальностей, рабочих специальностей для студентов, школьников. Поэтому мы сейчас направляем именно все усилия на то, чтобы пропагандировать работу именно в промышленности. Много ребят уходят учиться после школы в высшее учебное заведение на инженерной специальности, это порядка где-то 17-18%. Вот. Из них порядка 70% задерживается на предприятиях Чувашии, вот, и остальные уезжают, кто-то уходит в другую сферу. Развитие промышленного туризма в республике обсудят и на отраслевом форуме. Проведем сессию, посвященную промышленному туризму, совместно с Минпромторгом России и с Агентством стратегических инициатив и с рядом наших предприятий, которые вошли в пилотный проект по промышленному туризму на территории Чувашской республики. Планируется участие в том числе коллег из РЖД. Здесь мы хотим в том числе поднять вопрос и туризма, который может быть интересен для представителей РЖД и для туристов, которые перемещаются железнодорожным транспортом. Запустили в прошлом году эту программу, посещая город Канаш и предприятия, которые так или иначе обеспечивают и производят продукцию для нужд РЖД. Проект «Яркие выходные в Приволжье» объединил города округа экскурсионными программами необычного формата. Туристы путешествуют по регионам на поездах. Вместо гостиницы – ночевка в купе. Развитие железнодорожных туров также обсудят на отраслевом форуме в Чебоксарах. В его рамках запланировано провести 9 стратегических сессий. Будет обсуждаться вопрос по кадровому обеспечению отрасли туризма. Она одна из злободневных. Напомню, что это один из федеральных проектов обеспечения кадрами туристической отрасли. На территории Национальной библиотеки эта сессия будет проведена с участием представителей федеральных государственных образовательных учреждений. Еще одна ключевая тема – развитие сельского туризма. На реализацию проектов сейчас предоставляют гранты из федерального бюджета. Победу в конкурсе одержала и семья Пазюковых из Батревского района. Они намерены создать базу отдыха с экофермой и мини-зоопарком. Направить грант возможно на очень большое количество целей, в том числе на приобретение, строительство, реконструкция объектов, связанных с сельским туризмом, так и на подключение к объектам инженерной инфраструктуры. В 2023 году еще один грантополучатель получил грант на сумму уже 10 миллионов рублей. Олег Николаев отметил, что о республике многие гости узнают и благодаря проводимым здесь спортивным мероприятиям. Мы с вами, с одной стороны, понимаем наш внутренний потенциал, как его
значит, как его реализовать, а самое главное, выработать форматы продвижения. И вот в частности, вот, например, чемпионат России по легкой атлетике, суперфинал по шахматам, он показал очень интересный кейс с точки зрения использования событий спортивного характера, с точки зрения продвижения имиджа Чувашии. Говорим про туризм, в итоге соединяем через туризм все направления и аспекты нашей деятельности. Поэтому форум сам по себе запланирован ровно для этого. Республика должна быть гостеприимной, но и развитие внутреннего туризма – ключевая задача для властей на местах. Глава региона акцентировал, что путешествовать по родным просторам должны и дети. Двухдневные экскурсии для школьников по Чувашии продолжатся и в следующем году. Об этом также пойдет речь на форуме. И наша задача, конечно же, прежде всего максимально вовлечь весь внутренний потенциал с точки зрения развития подрастающего поколения. Как по направлению их образования, это получение, прежде всего, знаний о республике, знаний о людях, знаний о местах, знаний об исторических страницах Чувашской республики, двигаясь по Чувашской республике, узнавая Чувашской республики и узнавая, какие прям есть, значит, музеи, значит, иные объекты. А самое главное, активно используем всю ту инфраструктуру, которую мы развиваем по направлениям всех национальных проектов. И культура, и спорт, и, значит, социальная сфера. На отраслевом форуме презентуют туристические маршруты и календарь планируемых событий. Стратегию развития индустрии гостеприимства обсудят на пленарном заседании 2 декабря. Дмитрий Ковалев, Регина Кубайкина, Сергей Емельянов и Павел Редков. Республика.